Эмма. Все важные фразы должны быть тихими. Все фото с родными всегда не резкие. Самые странные люди всегда великие. А причины для счастья всегда невеские. Самое честное слышишь на кухне ночью. Ведь если я чувствую, не по телефону. А если уж плакать, так выйти по волчьи, чтоб тоскливым эхом на полрайона. Любимые песни все хриплым голосом. Все стихи любимые, неизвестные. Все наглые люди, всегда ничтожество. А все близкие люди всегда не местные. Все важные встречи всегда случайные. Самые верные подданные предатели. Цирковые клоуны все печальны. А упрямые скептики все мечтатели. Если дом уютный, не замок, точно, а квартирка старенькая в Одессе. Если с кем связаться, навеки, прочно. Пусть сейчас не так все, но ты надейся. Да, сейчас иначе, но верь, мы сбудемся. Если уж менять, так всю жизнь по-новому. То, что самое важное, не забудется. Гениальные мысли всегда бредовые. Кто ненужных вычеркнул, те свободные. Нужно отпускать, с кем вы слишком разные. Ведь если настроение не новогоднее, значит точно не с теми празднуешь.